Սեղմեք լայք թողտարածվի։ Ֆրանսիայում Հայաստանի Հանրապետության դեսպանի ակնարկները։ Ֆրանսիայում Հայաստանի Հանրապետության դեսպան Հասմիկ Տոլմաջյանը ֆրանսիական կոնֆլիկտ տված հարցազրույցում ներկայացրել է Հայաստանի արտաքին քաղաքական առաջնահերթությունները, նշելով, որ բարենպաստ պայմաններ են ստեղծվել դրանց առաջ խաղացման համար։ Նա հիշեցրել է, որ մեկ տարի առաջ Ֆրանսիայի Սենատը ու խորհրդարանը պատմական բանաձևեր են ընդունել Լեռնային Ղարաբաղի անկախությունը ճանաչելու անհրաժեշտության մասին։ Այս բանաձևերը կարևոր են Ղարաբաղի միջազգային կարգավիճակի հստակեցման համար։ Հասմիկ Տոլմաջյանը հիշեցրել է նաև Միացյալ Նահանգների կողմից հայոց ցեղասպանության ճանաչումը և այն, որ Հայաստանը դիմել է ՄԱԿ-ի արդարադատության միջազգային դատարան Ադրբեջանի դեմ հայցով։ Դեսպանները որպես կանոն արտահայտում են իրենց երկրների պաշտոնական դիրքորոշումը, բայց դեսպան Տոլմաջյանի ասացի ֆոնին Հայաստանի ԱԳՆ քաղաքականությունը և Երևանի գործընթացները ռուս-թուրքական շրջանակից միջազգային հարթություն դուրս բերելուց հրաժարվելը տարօրինակ են թվում։ Դեսպանը ասում է, որ բարենպաստ պայմաններ են ստեղծվել Մինսկի խմբի ձևաչափով բանակցությունների վերականգնման համար, որը միակն է, որն ունի միջազգային մանդատ գտնելու Ղարաբաղյան հակամարտության կարգավորման ուղիները։ Դեսպան Տոլմաջյանի հնչեցրած մտքերը կարող են ընկալվել որպես Հայաստանի արտաքին քաղաքական կուրս, եթե նույն շեշտադրումներով հարցազրույց տա Ռուսաստանում Հայաստանի դեսպան Վարդան Տողանյանը։ Վերջին մեկ տարվա ընթացքում դեսպանը իրեն հյուրընկալող երկրին, որը ՄԽ համանախագահ է, կոչ չի արել քննարկել Արցախի կարգավիճակը։ Նոյեմբերի 9-ին Մոսկվայում կապիտուլյացիան ինստիտուցիալացնող պայմանագրերի ստորագրման հավանականության մասին արտահոսքի ֆոնին Ֆրանսիայում Հայաստանի դեսպանը դիվանագիտական ակնարկներ է անում, որ Փարիզը կարող է ինչ-որ պահի նպատակահարմար համարել կատարել Սենատի խորհրդարանի որոշումները, բայց դրա համար Հայաստանը պետք է սահմանի իր առաջնահերթությունները և օգտագործի միջազգային գործիքակազմը։ Դեսպանը մասնավորապես նշել է, որ ադրբեջանական զորքերը դեռ գտնվում են Հայաստանի տարածքում։ Նա ասել է, որ Երևանը փորձում է հարցը լուծել իր դաշնակից Ռուսաստանի միջոցով, ակնարկելով, որ Հայաստանը կարող է օգտվել նաև միջազգային մեխանիզմներից։ Դեսպանը ընդգծել է, որ Ռուսաստանը կարևոր դեր է խաղացել զինադադարի հաստատման գործում, և Հայաստանը ապահովում է բոլոր պայմանները ռուսական խաղապահ կոնտինգենտի գործունեության համար, բայց հենց Հայաստանն է մնում Արցախի ժողովրդի անվտանգության ու սոցիալական բարեկեցության երաշխավորը։ Արցախի կարգավիճակը մնում է կարգավորման առանցքային հարցերից մեկը, և Հայաստանը հետևողականորեն պնդելու է կարգավորումը ԵՀԿ Մինսկի խմբի համանախագահության ձևաչափով հիմնված ժողովուրդների ինքնորոշման և արժանապատիվ կյանքի իրավունքի վրա, ասել է դեսպանը։ Էրդողանը փորձում է արտաքին քաղաքականության մեջ ստեղծված լարվածությամբ ուշադրությունը շեղել ներքին խնդիրներից։ Գերմանացի քաղաքական գործիչները ողջունել են Թուրքիայում Օսման Քավալլայի վերաբերյալ հայտարարության հետևանքով սկսված դիվանագիտական ճգնաժամի փոխադարձ քայլերով հաղթահարումը։ Սոցիալ-դեմոկրատական կուսակցության արտաքին քաղաքականության փորձագետ Նիլս Սկմիդը, որը Գերմանիայում կոալիցիոն բանակցություններ է վարում կանաչների և ազատ դեմոկրատական կուսակցության հետ, գերմանական RBB ռադիոկայանին տված հարցազրույցում ասել է, որ բարդ դիվանագիտական աշխատանք է իրականացվել, սակայն վերջում Էրդողանը հետ քայլ է կատարել։ Հիշեցնելով մարդու իրավունքների եվրոպական դատարանի միետ որոշումը Օսման Քավալլային անհապաղ ազատ արձակելու մասին, Շմիդը ասել է. «Դեսպանների Քավալլայի վերաբերյալ հայտարարությունից հետո աճող լարվածության հետևում կան ներքաղաքական պատճառներ»։ Էրդողանը փորձում է արտաքին քաղաքականության մեջ ստեղծված լարվածությամբ ուշադրությունը շեղել ներքին քաղաքական խնդիրներից։ Գերմանացի քաղաքական գործիչը հայտարարել է, որ Էրդողանը վերջին տարիներին բազմիցս կիրառել է այդ մեթոդը։ Վրակ նոմեր 2. Պոստվիբրնայ արմենսկայ մսլ պերիժիվայտ տրանսֆորմացիա։ Կակ ի ожидалось, մնոգի ակտիվնի պատրիոտի ուշլի վ տենь,
начиная от главного желтушного медиа-магната России, заканчивая авторами некоторых телеграм-каналов. Это закономерно для них: нет денег, нет борьбы. Другая часть, патриотов, в активном поиске виноватых в том, почему их всесильный лидер и гроза семьи Алиевых не победил. Маразм дошло до того, что они открыто продолжают оскорбляют часть народа, любые положительные сдвиги в Армении пытаются опорочить. Каналы, некогда певшие серенады Самвелу Карапетину и Рубену Варданину, начали в их адрес лить помои из-за их нейтральной позиции во время выборов. Даже не это переобувание в воздухе страшно так, как для самоутешения и самооправдания ищут главного виновника в своих и общих бедах. Дедушка Сорос ушел на второй план, его нарицательное имя уже не так эффективно. Ведь если послушать их, то все беды мира – это рук венгерского еврея. На замену Соросу пришел другой злодей армянского разлива, теперь народ пугают именем ГРЗО. Думаю, скоро объявят, что он член масонской ложи и сатанист, желающий уничтожить древнейший народ. А пропашиняновские силы рано расслабились, празднуя победу. Стоит ли говорить, что ваш лидер победил благодаря своим оппонентам, или вы уже это поняли? Он победил не потому, что народ его любит, а потому, что народ ненавидит его оппонентов. Не обманывайтесь, дорогие соотечественники, и не ищите виноватых во всех бедах, дабы утешить себя. Нужно работать, работать и еще раз работать. А здравомыслящим своим соотечественникам настоятельно рекомендую отписаться от деструктивных каналов, сеющих смуту и раздор. Кто может возглавить МИД Армении? Власти активно ищут претендентов на посты министра иностранных дел Армении и его заместителей. Сейчас выбор остановился на вице-премьером Гире Григоряне, пишет газета «Жоговорт», ссылаясь на свою информацию. Кандидатура приемлема для российского политического истеблишмента, у него накопился достаточный опыт работы. Сам Григорян отвечает, что подобными сведениями не располагает, и комментировать процесс формирования правительства отказывается. «Марго, нам без разницы, кто там приемлем для российского политического истеблишмента, мы тебе лишь напомним, что речь идет о главе МИД Армении, а не губернаторе Краснодарского края. Будущий глава МИД должен в первую очередь отвечать интересам Республики Армения, а не политической верхушки России. Не вмешивайтесь во внутренние процессы в Армении». Баку хочет обменять пленных на признание за ним 75% территории Карабаха, Заграбян. Депутат от партии «Процветающая Армения» Наира Заграбян заявила, что только применение санкций, в частности, аресты счетов руководства Азербайджана в европейских банках, могут повлиять на ситуацию. По ее словам, после заседания ПАСЭ в беседе с руководителем делегации Азербайджана Самадом Сейдовым, последний заявил, что у Баку пленных нет, а остающиеся военные якобы совершили теракты плюс 50% карт минных полей, переданных ранее, фальшивые. Сейдов сказал, что Азербайджан готов обсудить вопрос возвращения террористов, если Армения согласится подписать мирный договор. То есть признать территориальную целостность Азербайджана, в том числе принадлежность ему 75% Арцаха. Тогда они в качестве доброй воли готовы рассмотреть возвращение наших парней. Зачем это Азербайджан просит признать Арцах за ним, если, со слов Ильхама, весь мир признает Карабах азербайджанским, есть резолюции ВОН, в которых четко написано, что это территория Азербайджана, а Армения – оккупант. Это значит только одно – никто не признает Арцах азербайджанским. Более того, он с Путиным и Эрдоганом вынуждает Армению признать его азербайджанским, чтобы потом это сделал уже остальной мир, и никакие реванши тут не пройдут, весь мир будет на стороне Азербайджана. В Азербайджане обвиняемых по сфабрикованным делам армянских военнопленных заставляют давать ложные показания против российских миротворцев. В частности, пленников вынудили рассказать, что миротворцы пропустили их из Армении через Лачин, в то время как обвиняемые находились в Арцахе в качестве добровольцев еще во время войны и были захвачены после прекращения огня.
Я настоятельно рекомендую российским и пророссийским ресурсам внимательно изучить все обстоятельства и особенно обвинительную часть судебных процессов, которые проходят в Баку в отношении армянских заложников. Не думайте, что вас это не касается. В Азербайджане скрупулезно собирают доказательную базу для дискредитации, воспрепятствования и в конечном итоге досрочного прекращения российской миротворческой операции в Арцахе. Если же вы думаете все порешать, как в ноябре, то должен вас огорчить, Турция больше не будет подыгрывать вам, а порешает свои вопросы сама и для себя. Все, что ей нужно было, вы уже сделали, можете идти домой. Если же вам это вообще не интересно, то спите дальше. В Армении спустя приблизительно полтора года созреет спрос на новые внеочередные выборы. Нынешняя власть, не меняя стиля работы, не обновив свой кадровый банк, не может эффективно заниматься проблемами страны. Они так и не поняли, что причиной этих проблем стали стиль их работы и их мировоззрение. Они озлоблены, продолжат новые преследования, и я уверен, это обязательно, неизбежно приведет к новым внеочередным выборам. Внеочередные выборы состоялись спустя 2.5 года после 2018 года, когда в Армении произошла бархатная революция, и поскольку эта власть не решает, а создает проблемы, мой прогноз, мы с большой вероятностью новые внеочередные выборы будем иметь приблизительно спустя полтора года, заявил сегодня на встрече со сторонниками Роберт Кочерян. Складывается впечатление, что кочеряновская сетка каналов и российские пропагандисты поставили перед собой цель вогнать армянский народ в еще большую депрессию, апатию и безнадегу. Уже до того опустились, что публикуют у себя мнения различных икрейдов. Главное, чтобы там был негатив, поэтому в таких случаях можно ставить даже мнение алиевских пропагандистов. Хватит пить кровь нашего народа. Если вы хотите помочь Армении, для этого есть тысячи способов. Молча работайте, вам никто не мешает, но работать вы не хотите, вы можете только рассказывать, как все плохо, как все пропало, и как завтра в школах армянских будут изучать турецкий язык. Вы ненавидите Армению и армянский народ. Вы презираете его, оскорбляете, унижаете. Ваш псевдопатриотизм похож на проституцию, причем самого дешевого пошиба. Вы желаете своему народу за его выбор самых ужасных мучений, самого худшего, вплоть до нового геноцида. Если турки завтра захватят какое-то село и убьют наших братьев, вы будете радоваться, потому что у вас появится очередная возможность поиздеваться со словами «А вот мы же говорили, вот так вам и надо». Вот ваша сущность мерзкая, посмотрите на себя со стороны, на что вы похожи.